Микроволновка такая. Фея, короче. Микроволновка жесть. Не знаю, кому она такая может понадобиться. Кнопка. Что-то загудело. Интернет. Надо открыть. Короче, не знаю, работает она или нет, я не знаю, как ее проверить. (92-го года выпуска). Вес не указан, но тяжелая очень. 1300 ватт. Цена договорная, свободная. Нормально, договоримся. Короче, вот такая фигня.